Всех приветствую, друзья, на своем канале. Сегодня хотел полезный ролик показать вам по поводу того, что у меня гудит вот стиральная машина при сливе воды, издает сильный гул, гудит очень сильно. Решил я эту проблему решить. Все дело было вот в этой помпе. Вот у нее крыльчатка уже вся вот такая разбитая полностью. Вот такая помпа здесь стоит. Стиральная машина LG на 5 килограмм автомат. Вот эта помпа, вот она разбитая. Разбирал я ее, чистил полностью. Она немного проработала и начала снова гудеть. Там была внутри грязь, ил, засоренная была. Чистил, но это не помогло, так как у нее вот этот вентиль уже разболталось, все внутри втулки разбило. Купил я, значит, такую новую помпу. Вот она. Вот так переворачиваете машинку, на бок ложите для замены этой помпы. Ложим ее на бок. Вот здесь помпа вот это установлена. Держится она на 3 саморезах, шурупах внутри. И вот два провода у них воткнуты в этот моторчик помпу. Откручивать 3 самореза. Снимаете старую помпу. Здесь есть уплотнительное кольцо на этой помпе. Вот оно у нас здесь стоит. Сейчас с отверткой наглядно покажу. Вот здесь стоит она. Вот оно. Уплотнительное кольцо. На новой помпе оно уже стоит. Стоит она, сегодня купил как раз на сегодняшний день, 2021 год. У нас сегодня какое число? Сегодня у нас 17 мая. Вот она стоит 750 рублей. Вот. Вот эту крышку переставил, только единственное, вот этот защитный чехол, кожух со старой помпы на новую, чтобы на нее, на мотор вода вдруг не попадала. И как бы выкрутил эту, установил эту помпу новую, закрутил шурупы, немного уплотнительное кольцо смазал, чтобы оно мягко вошло на свое место, чтобы не порвало его. И закрутил саморезы. Сейчас стыкаю вот провода, 2 провода здесь. Один черный, это как масса идет. А вот коричневый это фаза. Черный на букву N. Вот здесь отмечены они. Сейчас покажу вам. Если удастся показать. Наверное, не удастся. Ну вот под этими, над этими штекерами здесь указаны L буква и N. Не фокусируется что-то камера. Сейчас попробуем отфокусировать ее. Нет, не хочет. Ну, видно, что L и N указаны буквы. Вот на L коричневый провод, на N черный провод. Соединяем. И все, можно сказать, помпа заменена. Вот такое вот такая легкая замена помпы. Несложная. От автомобиля к домашним делам бытовым перешли потихоньку. Ну ничего. Думаю, кому-то будет это полезное видео. Кому понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал. Буду снимать про все. Показывать, что кому интересно будет. Задавайте в комментариях вопросы. Оставляйте комментарии. Отвечу на все вопросы. Так, несложная замена помпы. Сейчас в деле проверю еще. Пока стирки нету. Как будет стирка, включу и послушаем шум. Вот сейчас слышно, как помпа сливает воду. Вернее, вообще не слышно почти. Вот. Гудит теперь тихо вообще, плавно, аккуратно, без посторонних всяких дребезгов, шумов. Вот такую вот работу проделал. Вот так вот. У кого такая же проблема, кто столкнется с такой проблемой, вот помпу сливную под замену.
Все, всем всего хорошего. Подписываемся на канал, ставим лайки. Ждите дальнейших видео.